Значит, сегодня у нас в работе скоба суппорта Subaru Levorg, кузов VM4, стук суппортов, пробег около 104-105 тысяч. Вот как громыхает заводская направляющая. А вот ремонтная направляющая выточена из заготовок. То есть звук есть, но он минимальный, потому что зазор нулевой не сделать здесь. Плюс будет смазка еще и инструментальный контроль. Так, здесь 11 миллиметров и в минусе 11,5 сотых.